Всем привет! Свои вязаные изделия я немножечко положила в шкаф, а сейчас в данный момент вам предоставляю вот такой вот джинсовый жакет, который сшила дочка. Теперь была джинсовая юбка, а мы вставили вот сюда вот такие вот клинья. Но сегодня я не пододела юбочку нижнюю, чтобы были видны кружева. Вот, поэтому вот такой у меня получился образ джинсовый. Актуальна мода джинсовая сейчас или нет? Не скажете? Будет актуально. Мне очень нравится. Ну что, мои дорогие, заканчиваю свои съемки. Желаю вам всего доброго. Пока-пока. Мадам Брошкина.